лоров мало, да, там вот ларинтологов, там не выговорю сейчас мало на рынке, и чтобы где-то перекрыть вот эту вот нехватку, вот эта автоматизация, вот эта вот вещь, этот инструмент, может пользоваться обычный фельдшер. Достаточно снять показания и потом где-то либо онлайн, либо показать, и человек может определить уже начальную стадию, что пора там что-то применять, какие-то лечения или еще что-то. Ну, вот. И когда она мне это сказала, говорит, мы это придумали, а мы не можем это где-то продвинуть, реализовать. То есть как, что, ну понятно, что есть специальные маркетологи, есть специальные эти, но я говорю, вот понимаете, ваша целевая аудитория даже это не прямые клиенты, которым это надо, а ваша аудитория это те люди, которым этого инструмента не хватает. То есть это медицинские компании, как и наша, которые занимаются профосмотрами, медосмотрами. То есть мы тоже этих врачей по крупицам собираем и бережем их. А и зная, что мы масштабируемся, у нас бы как раз вот эта вот цифровизация, автоматизация, это то, что нога в будущее, да, там, и мы будем первыми еще с этим. Я прям говорю, вы молодец, умница, что там нашли. Представляете, она мне подсказала там эту идею. Там, во мне родилась более расширенная идея дальше, как это проводить. И казалось бы, вот форум. Никто не ходил, вдруг просто познакомились. Девочка просто искала, с кем об этом поговорить. Да. И вы ее нашли? Да, ну или она меня. А из этого вылилась очень интересная идея. Я надеюсь, что у нас будет сотрудничество с этой компанией. И в следующем году вы расскажете уже на ВНО 2022. Почему бы нет? Ну делимся же опытом, просто как себя вести. Зачем ты сюда пришел, по идее, да, иногда? Либо ты пришел, тебя послали, чтобы галочку, как тут вчера приходил один человек, мне с вами был, сидел в баре за чашкой кофе крепкой. Поэтому он говорит, давайте вот селфи, там все это селфи. И вот думаешь, ну хорошо, пообщались с человеком, он селфи сделал, что унес? Ничего, он унес свою работу, да ради бога, значит, пока у него все хорошо, ему есть насущные, вернее, ответы на его вопросы. Да. А есть люди, которые с такими глазами ходят и ищут, одному тыкнуться к другому, и с нами вот общаются, иногда даже по 2-3 раза подходят, потому что не сразу что-то вспомнил. Да. Ну, вот. Очень хорошо, конечно, такие форумы. Причем, знаете, чем мне понравился этот форум? Нет такой большого скопления, то есть, если бывает, ну, на Красной Пресне, например, да, там тысячи там, людей, там сотни экспонатов, там иногда за день не успеваешь все пройти, пообщаться, там это неделю целую уже убиваешься, то здесь за день ты что-то, вспомнил, вернулся, потому что все рядом. И переходя из зала в зал, слушая разные направления разных спикеров, ну, делаешь себе хорошие пометочки и можешь их выловить потом, пообщаться с ними вживую. Все доступны. Все доступны, да. И вот этот такого небольшого формата выставки, они имеют право жить. Понятно, большие форматы, они заточены под другие цели, это тоже необходимо. Но даже вот такие небольшие форумы дают такую стряску для идей многим людям. Даже больше тем, кто участвует в этих выставках, а не те, кто пришли послушать. А знаете почему? Это обратная связь. То есть те, кто пришли послушать, и если слушать их, большей части, а не нас, в кулуарах, то тогда те, кто пришел как спикеры, они как раз подчерпают в себе много очень информации для дальнейших действий, для дальнейших идей, для дальнейших как раз помощи этим людям. Мониторинг спроса, по сути. Обратная связь, причем прямая от линейного персонала, от того, что они там не то что ждут там помощи от нас, а говорят, что в чем им еще помочь. И правильные люди, которые, я так понимаю, там не зазвездились или как это сказать, они слышат, это здорово, это вообще, это как раз вот этих пик, вот как раз ценный, конечно, продукт вот этих форумов ЦКП. Вы на самом деле, Валерий, так точно уловили смысл, который мы вкладываем в это мероприятие, именно как раз доступность и возможность пообщаться с максимумом присутствующих участников, и спикеров, и участников непосредственно, и коммуникации. Ну давайте перейдем уже непосредственно к делу, ради чего мы с вами здесь все собрались. С вами, конечно, можно беседовать бесконечно.
Сегодня у нас в гостях Валерий Гончаров, он коммерческий директор Ассоциации клиник по медицине труда МПрофика. Здравствуйте, Валерий. Здравствуйте. Спасибо вам большое, что решили раскрыть свою личность и личностный подход к выполнению работы. Безусловно, конечно, организация медицинских осмотров — это достаточно комплексная и сложная отрасль, даже не отрасль, сфера, наверное, медицинская. Сфера, да, процесс. Поделитесь, пожалуйста, самыми актуальными болями. Что сейчас вам нужнее всего? Вот знаете, нам как клиникам как раз важен результат, от которого клиенты довольны остаются и получается. И как ни странно, результат — это не сам медосмотр. Потому что сам медосмотр — это процесс, понятно, он важен и нужен, и мы об этом поговорим чуть позже. Результат — это в какие сроки, и как оперативно, и как меньше задействовать людей, заказчиков, да, которые хотели бы закрыть этот вопрос у себя на предприятии. То есть мы больше ищем их, допустим, как бы это правильно выразиться, это не недостаток, это не компетенция, потому что человек на охране труда, он заточен совсем по другое. Медицина ему достается в нагрузку как обязательство перед государственным или работодателем, перед сотрудниками, там раз в год проходить основные медосмотры, плюс при приеме на работу. И когда нельзя быть компетентным, тем более в медицине здесь, да, и он просто надеется, что ему помогут, все расскажут, все там разжуют и все за него сделают, а сталкивается с тем, что как раз наоборот таки ему приходится всем заниматься, я имею в виду инженер там, по охране труда. И наша компания, я в частности, уже 10 лет занимаюсь этими процессами, общаюсь с разными организациями, начиная там от тысячных там, сотрудников и заканчивая там 10 сотрудниками, проблемы одни и те же. Одни и те же абсолютно, это не то, что у них у кого-то больше денег или у кого-то меньше денег. Проблема самой организации, проблема самой нехватки, допустим, каких-то клиник на точках или еще где-то, проблема в передаче данных и вот в деталях. Как раз в деталях, а даже медосмотр — это просто одна из составляющих этого звена. Вот. Изучив, как делается медосмотр, можно быть компетентным врачом, поставить диагноз. А врач не может быть организатором по какой-нибудь причине, да, потому что его задача в другом совсем. Его задача выявить отклонение, там, диагноз еще поставить. А как быть универсальным солдатом, когда понять, как человека помочь проконсультировать в СОУТе, проконсультировать в организационных моментах, проконсультировать в медицине и проконсультировать еще вообще в самом процессе. И вот поневоле становишься профессионалом, потому что, облегчая работу ему, мы облегчаем работу себе, как медицинская организация. Здесь как раз, когда мы всегда привыкли работать, скажем так, ручками, в этом состояла сложность, потому что мы знаем, что нам надо от заказчика. Допустим, предоставьте нам там определенный список сотрудников, где будет описаны их вредности, там все остальное, то, что они это делают в своих Excel ручками, где-то там собирают информацию, особенно если инженер по охране только зашел на должность, ему ничего не передали, это в архивах найти надо, знаете, это прям как рукописи уже египетские становятся. Которые не горят. Которые не горят, да. И он говорит: ребята, а можно без этого? К сожалению, нельзя, потому что нужны точные данные, нужно это. Мы уже как медицина работаем в программах, которые грузим все эти там списки и данные, чтобы вам уже облегчить. И вот начинаешь уже и задумываться, как бы им все это облегчить, что такое придумать, да, тем более сейчас, наш век, когда скорость важна, когда скорость принятия решений важна, нам человек принять на работу. Я не могу даже найти клинику, куда бы он пошел, а человек тоже не будет долго искать, возьмет и уйдет к другим. Сейчас очень дефицитные кадры, которые готовы работать на тяжелых условиях труда. Все хотят работать в более легких условиях труда, в офисах, теплых. Более безопасных. Более безопасных, да. И многие выбирают компании по этим критериям. А если у вас страховка медицинская? А как вы обслужите, как это? Просто прийти грузчиком и где-то убить свое здоровье за 2 года? Это уже от безвыходности или просто от того, что в регионах там нет другой работы. Но зачем забывать про этих людей? Они тоже люди. Если бы он не отгрузил, там, допустим, эту коробку с лекарствами, кто-то там, на другом конце, не дождался бы этого. Вы же понимаете, конечно. Казалось бы, дядя Вася грузчик. Тут давайте о них тоже заботиться. И поэтому мы
хотим это делать, и мы ищем как раз в таких вот форумах общения с людьми, с инженерами. Мы всегда спрашиваем их напрямую, всегда спрашиваю, а что бы было лучше, если бы мы еще для вас сделали, кроме медицины. И вот набрав уже пул таких вот интересных, скажем так, замечаний, не в нашу сторону, а вообще, чтобы им облегчило труд, создать как раз такую экосистему для них, электронную, которая сводит многие данные, помогает заполнять все вот эти таблички автоматизированно, которая напоминает, когда надо следующий срок какой-то провести, которая учитывает движение персонала. Понятно, у каждого HR может свои программы, но тут именно движение связано с медосмотрами, когда надо, перешел в этой же организации, но в другой цех, да, все равно надо перевести какие-то документы. И самое интересное, что они сами будут распечатываться, они будут иметь сканированный отпечаток в этой программе, когда можно при проверке не искать в пыльных ящиках, где же у меня оригинал, а предоставить при любой проверке это все оперативность. Когда человек еще не дошел до вас из клиники, они уже видят, что он годен. Он уже пришел, мы тебя берем на работу. То есть он счастлив, мы счастливы, заказчик счастлив, медицинская организация счастлива. Все друг другу довольными, а раз довольны, значит результаты хорошие будут у всех. Вот вы говорите, что вы сказали, что цените узкоспециализированных врачей, вот бережете их, по крупицам собираете. А с другой стороны, у меня есть у младшей сестры очень много друзей, которые учатся в медицинском, и их главная боль в том, что стать этим врачом узкой специализации становится все сложнее и дороже. То есть и первый путь, который есть там, у 85% студентов, это уйти в терапию, в поликлинику, и после этого каким-то образом попробовать узкоспециализироваться уже после. Может быть, у вас есть какой-то совет, видение, как можно переломить эту ситуацию дефицита и невозможности реализовать вот такую узкоспециализацию? Вот вы знаете, вы сейчас прямо так сказали в точку, что молодежи нашей, им хочется реализоваться. Понятно, без конкретного опыта, что вы сказали, им надо еще пройти опыт, такой некий трамплин в каких-то там больницах, еще где-то посмотреть это, набраться, только тогда встать на лыжи. Это время, срок, да? А с другой стороны, у нас, у медицинских организаций не хватает специалистов. Да. Тем более те, которые уже весомые специалисты, не всегда хотят идти и работать на профосмотр. Профосмотр — это очень сложное направление в медицине, потому что врач должен за короткий период времени, за 5 минут, увидеть отклонение от норм, слава богу, пока еще не ставят диагнозов, но это зафиксировать, и самое главное, не забыть это передать, чтобы дальше это человек, который сводит все данные, профпатолог, да, правильно вынес решение по человеку, там, годен, не годен. Так вот, про молодежь продолжаю. Мы как раз приветствуем, если молодежь будет обращаться в такие клиники, как наши, или там, в такое направление, как наши, чем мы можем помочь. Самое интересное, что они здесь научатся практике быстрее, чем в поликлиниках наших. Да? Почему? Объясню. Потому что профосмотр проводится по разным предприятиям. Пищевым, промышленным, металлургическим, образование. То есть люди работают в разных средах. И этот человек видит, как меняется у людей даже те же показатели здоровья в разных спецификах. То есть, представляете, он уже становится профессионалом, что как человек может там, в какой органах, там, предприятиях там, быстрее потерять здоровье или менее. Следующий момент. Мы подключаем вот этих специалистов, которые там кандидаты наук и так далее, как раз как консультантов наших врачей. Но это не обязательно к ним ехать на прием или записываться, когда у них есть свободное время. Это, слава богу, позволяет нам сейчас онлайн-конференции, когда мы через Skype можем подключать телемедицину. Это о том говорит, когда телемедицина для врачей, а не для пациентов. Да? Когда врач, не имеющий много опыта, как раз может проконсультироваться с врачом большого опыта по конкретной ситуации. Зачем мучить кандидата наук обо всем, когда мне надо решить сейчас вопрос именно вот здесь. И так потихонечку, по крупицам, уже молодой специалист, работая просто на профосмотрах, может набираться опыта, именно зная конкретные случаи. Да. И становиться потихонечку самому специалистом. Понимаете? И здесь уже как раз он будет более расширенный у него опыт даже.
Не только я там за хирургическим столом удалял аппендицит 5 лет. Я его теперь вот так вот с закрытыми глазами, с одной спичкой. Вот. И я теперь знаю, как мне вот обращение, почему у человека болит голова там по вечерам, или почему давление скачет там, да, у человека, который там занимается там вредностью и так далее. Причины он потом уже выяснял когда-то с этим онлайн-консультациями. Это здорово, мы только приветствуем, и мы просто не можем сейчас найти подход, как призвать таких специалистов молодых к себе в команду. Конечно, вот с помощью вот ваших передач, там, с помощью журналов, еще каких-то, это пойдет на сдвиг, и мы будем только на это надеяться. Не хватает. Ребята, идите прям, научим всему, поможем, подскажем. И даже профессора, которые не преподают в институтах медицинских, которые как раз не теорики, как мы с вами общались, если помните, а практики, да, это даже иногда более ценные. Мы тут готовы делиться с вами, прям, можно сказать, для вас бесплатно это будет. Но это очень здорово, что есть вот в виде таких компаний, которые, как ваша, проводят медицинские осмотры, что есть шанс для молодежи тоже найти себя, реализовать себя и все свои желания. Мы ждем. Они нам нужны как воздух, потому что они амбициозные, молодые, они готовы сорваться там. Куда надо? На Северный полюс. Полетели. Закрыли вопрос людям на Северном полюсе. А у вас надо и на Северный полюс летать? Ну, если надо будет, полетим, потому что концепция у нас, стратегия, конечно же, работать по России. А как работать? Вы понимаете, у многих видение работать по России, давайте возьмем государство, там, 1 миллиард рублей и откроем везде клиники. И это самое первое глупое, я бы не сказал не глупое, но неверный ход бы был, да, растратить даже этих же денег. Потому что иногда не надо строить где-то клиники, надо наладить процесс в уже существующих клиниках. Государство в частные клиники не будет лезть и помогать, потому что они свою работу и так молодцы выполняют, там, стараются нам законы открывать, там, диспансеризации и все остальное. А вот как раз таки те, кто считался нашими конкурентами, если взять мы клиника и они клиника, да, становятся в ассоциации партнером. И мы, как уже опытные наставники, готовы в них где-то немного денег влить. Ну, у нас есть общий заказчик хороший на этих северах, добытчики там всякие наши, да, ребята с трудными условиями. И мы вместе, совместно уже наш опыт, наша цифровизация, а их уже нахождение там приведет к тому, к этому тандему, что мы их усилим своим опытом этим и поможем как раз вот этим ребятам на севере проходить хороший осмотр и консультации хороших врачей, понимаете, о чем я? Да. Поэтому и ассоциация клиника, а не клиника конкретная, да, там вышла с флагом, мы всех победим. То есть вы не поглощаете, а наоборот, делаете партнерство и мы ждем, и мы говорим это партнерам, иногда не все партнеры понимают, но это нормально. Конечно. Когда вы приходите, говорите, давай это вместе, говорит, что-то тут не то, еще москвичи, что-то тут хитрое, да, почему-то вот пошла последняя тенденция, что вы тут и так, у вас все хорошо, что вы к нам лезете. Вот. И уже, конечно же, после диалогов, после примеров, и после того, как сами заказчики начинают обращаться в собственные клиники, ребята, все хорошо, мы их знаем, виделись, давайте вместе. То есть тандем такой, существующая уже клиника, заказчик и мы, вот как раз вот, общение в трио такое и приводит к результату. Нам не надо убеждать этих ребят. Эти уже поняли, что это такой мы уже хотим, да? И они говорят, ребята, ну если в округе кроме медведей и вас ничего нет, давайте вот вместе. И вот это хорошо. И вот это вот как раз таки мы хотим перевести вот в такой формат работы. Ну, вот, пускай за нами будут последователи, мы не против. Потому что страна необъятная, все не объять, но кто-то должен быть пионером. А вы ощущаете себя пионером? Да, и я горжусь этим, потому что знаете, за всем хорошим, все хорошее всегда можно испортить, правильно, да? А за всем хорошим все равно идет след, который кто-то подхватит и все-таки не испортит. Вот. Поэтому быть монополистами, ну, смысла нет. Если мы хотим заработать денег, ну, денег и в Москве, и в Питере, и в Екатеринбурге хватает. Ну, то есть, если я заработаю, там, я не знаю, $100 миллионов, да, там, к примеру, положу на книжку, как пенсионер буду путешествовать, мне этого хватит. Я же даже не за этим бегу. Я же не родился для того, чтобы заработать $1 миллион. Мне интересно как раз вот эта вот жизнь, которая уже, вот, допустим, я пересек рубеж там, да, в 50 лет, мне она стала больше интереснее даже.
У меня уже нет времени на ошибки, мне хочется вот этого, знаете, вот после того юношеского патриотизма уже выступать как специалист и помогать, и чтобы вот этот след остался, и чтобы потом мои дети даже, ну, пускай так, это нормально, гордились своим там дедушкой, папой и так далее. А чего стоит? Какова цена быть пионером? Цена быть пионером, ну, во-первых, это труд. Ну, что такое труд? Это банальные слова. Трудитесь там, вас увидят, вас заметят. Это все-таки большое желание, которое у людей немножко, ну, такое немножко, а прям конкретное двоякое видение. Да? У нас же есть патриоты, скажем так, которые там готовы там, на буханку хлеба. Есть расчетливые другие люди, да, так. Ну, вот. Так пионер, он вроде как бы и патриот, но еще одной ногой расчетливый, потому что понимает, что я в дороге могу с голоду умереть. Да. Вот. И мне бы хотелось, чтобы то, что я чем здесь занялся, как расчетливый человек, я уже достиг, да, там, уровня там, достатка и так далее. Вот. Почему бы это не унести дальше? А знаете, самое интересное, что еще меня сподвигало это? Что вот, я сейчас живу здесь, в Подмосковье. Да? Сам я родился вообще в Смоленской области. Супруга со всей родней, моей, естественно, вообще сибирячка из Томска. О, я тоже из Томска. Вы из Томска? Да. Да, тем более вы как сибирячка понимаете, насколько вот я когда стал вот путешествовать даже вот эту же страну происходит и общаться с людьми, это же вообще Томск город интеллигентов, я считаю. Там 4 университета там, на одной улице, да, чего только стоит, вся молодежь Сибири там. Вот. Насколько, конечно, хочется, чтобы не только было хорошо в Москве и насколько там хочется. Я туда приезжаю, я там отдыхаю, у нас есть где посмотреть по стране что-то. Да. Когда ты приезжаешь, и там не разруха, а там классно, там люди работают, довольно улыбаются, ходят, автобусы не задерживаются там где-то, да, самолеты приземляются. Ну, соответственно, здоровый человек только такое может сделать. Больные люди не могут дать хороших результатов ни в одном городе. Здоровая нация — это все, как Путин говорит. Да, там. И почему, если мы уже этим занимаемся, этими профосмотрами? Мне уже поздно менять направление в своей жизни, да, стать профессионалом. Можно, конечно, сейчас углубиться в изучение языков, стать лингвистом. Зачем? Мне нравится уже быть тем, кем я есть. И поэтому быть пионером для меня — это только как раз сейчас пора раздавать камни. Да, там собирал, сейчас как раз пора раздавать. Давайте поговорим теперь о другой стороне этого треугольника, о компании-заказчики. Ведь они в основном те, кто платит. Да, да, в основном, потому что даже трудовой кодекс у нас обязывает, что вы берете человека на труд, он будет в вашей компании работать, приносить вам прибыль. Ну, соответственно, вы за него в ответе и за здоровье, и должны об этом платить, это нормально абсолютно. Почему? Там государство должно помогать субсидиями, когда понимает, что организация для государства что-то тоже дает, те же налоги или рабочие места и так далее. Я уверен, что есть такие субсидии. Вот. Но, знаете, вот еще очень сильно зависит от главы компании, которая управляет. Потому что я столкнулся с тем, что как раз бюджет на такие вот вещи медосмотра многие стараются, грубо говоря, подужать до такой степени, чтобы чуть ли не бесплатно. Вот. А сейчас бесплатно это провести даже не получается иногда в центральных районных больницах, потому что, по сути, хорошего оборудования там, к сожалению, да, пока еще нет там, или каких-то лекарств, мы вынуждены все равно докупать самостоятельно в аптеках или еще что-то. Слава богу, в аптеках это есть. Вот. И поэтому, когда приходишь или общаешься с компанией, всегда спрашиваешь: ребята, вот у вас есть бюджет. Да, вы понимаете, что в этот бюджет можно влезть в любой, даже за рубль даже сделать. Ну, что мы сделаем за рубль из всего? Вот столечко, а остальное? То есть идти на компромисс и делать кабы как, ну, невозможно, нельзя, да? Не хотелось бы даже. Понятно, как в России можно решить дела, но мы же не к этому стремимся. Поэтому есть определенные уже выработанные, скажем так, затраты и есть определенная стоимость на рынке этой услуги. И все понимают, из чего она складывается.
Ну, в первую очередь там из специалистов, которые надо смотреть, лабораторных исследований, да, людей, которые обслуживают все это уже есть еще офисные сотрудники, которые распечатать все это, сделать, вот, там, меня в частности, да, который это все сведет, организует и так далее. Ну, вот. И понимаете, когда смотришь на тендеры, которые происходят, кто меньше даст и уходит, если я вам скажу, в среднем там, по Москве области 2500 рублей за один осмотр на человека, а падают до 800 рублей за человека, ну, здесь вопрос к заказчику, он готов с этими людьми дальше сотрудничать, и на что и он должен понимать, на что он идет. Да. Ну, даже я не хочу никого обидеть, тех, кто дает 800 рублей, может быть, они альтруисты. Но мне это слабо верится. Да, в бизнесе. Да, в бизнесе, которым их кормят Да. и так далее. Поэтому зачем обманывать? И здесь, конечно же, мы сталкиваемся, обсуждаем эти моменты, если это не тендеры, а прямые контракты. Мы стараемся убедить того же руководителя, что, ребята, вы здесь не экономите, а наоборот, вы вкладываете в здоровье своих людей. И если на ранней стадии мы выявляем такие серьезные заболевания, которые, во-первых, вы не будете пожизненную пенсию этому человеку платить по законодательству, а во-вторых, если вам этот специалист дорог, ну, есть компании, в которых ой, только бабушку, только чтобы она здорова была, мы наоборот говорим, давайте мы лучше чуть больше обследований сделаем, вы будете держать руку на пульсе, и этот специалист в вашей компании принесет еще очень много хороших результатов. Да. И многие, я вам скажу, задумываются над этим. Но, к сожалению, вот эта пандемия очень сильно выбила по бюджету, я скажу, да, так. И то, несмотря на это, цена за профосмотры не поднялась. И изменение 29-го приказа, где добавилась еще та же УЗИ, там, малотаза женщин, это очень процедура такая серьезная, я вам скажу. Специалист должен быть, который УЗИ хорошо. Это датчики должны быть, сам аппарат, который стоит немалых денег. И за счет этого можно было просто в 30% цену нарастить. Ну, медицина сейчас понимает ситуацию на рынке у бизнесменов. Никто не рубит и последние деньги не вытягивает. Ну, и они нас должны услышать, что, ребята, здесь депинговать, просто давайте договариваться. Вот и все. Бессмысленно, не экономия это. Скорее, они должны это рассматривать как инвестицию. Вот. Правильные слова вы подчеркнули, что инвестиции. Потому что если ты коммерсант, и ты знаешь, что такое инвестиции, когда ты вложил, что вернулось, и когда ты подсчитываешь, что инвестиции ты же вкладываешь в новое оборудование. Почему? Ну, чтобы старое не ломалось, чтобы качество было лучше. Сотрудник — это такая же инвестиция, которая будет управлять этим оборудованием, или которая будет принимать решения и давать те результаты. Это даже похлеще, посерьезнее оборудование будет. Вот, я не хочу просто не одушевлять, да, сотрудников. И это все равно выходит только тогда, когда пытаешься поговорить, а не всегда можно выйти на руководителя компании, потому что встает прямой указ, где дешевле, там и работаем. Вот. Поэтому здесь нужны еще больше форумы, наверное, для таких людей, которые владеют компаниями, которые, ну, крупные компании молодцы. Вот мы смотрим там Норникель, там Газпромы, там СУЭК, да, Сибирская угольная энергетическая компания, да, я вот общался с этими людьми, которые у них это все налаживают процесс. Господи, там просто вот бери и вот копируй, чтобы везде так было. Они могут себе позволить. Но много же компаний, которые действительно являются маленьким звеном нашей жизни, как мы с вами, помните, пример приводил того же грузчика. Да. Вот, компании, которые небольшой магазинчик, небольшой складик, небольшой этот, считают каждый затрат каждой копейки, когда человек там делает несколько функционалов вместо того, чтобы одного еще больше устает. Как им помочь в этом? Может, все-таки вернуться к вопросу субсидирования или еще что-то, я не знаю. Но речь о том как раз, чтобы, если мы идем к здоровой нации, делимся опытом и хотя бы давайте каким-то образом садиться за стол переговоров, чтобы людям доносить, этим коммерсантам, помогать нашему бизнесу в этом плане, не забывать про эту медицину. Угу, согласна. Кстати, о помощи. У нас уже заканчивается, к сожалению, отведенное время. Хотела бы задать вам последний вопрос. Если бы вы стали министром здравоохранения, что бы вы изменили в первую очередь? Ну, во-первых, очень не хотел бы стать министром здравоохранения. Но я понимаю, какая на нем ответственность, и некоторые, которые смотрят только те поверхностные там, заявления министра здравоохранения, там могут критиковать или еще что-то, за этими спинами стоит очень большая работа. Но
Если бы я стал там советником, скажем так, да, в какое-то направлении министра здравоохранения, конечно бы я хотел акцентировать внимание не только на вредные условия труда. Хотя мне вот здесь на форуме говорили, почему мы о них подумали, мы же сделали им диспансеризацию. Да, молодцы, сделали диспансеризацию. А кто ее будет проводить, если нет специалистов? Поэтому, общаясь как раз за круглым столом с коммерческими организациями медицинскими, у нас есть идеи. У нас есть идеи, как привлекать молодежь, как мы с вами обсуждали, да, после вот этих вот обучений, их выхода уже в свет. Есть идеи, как, допустим, проводить грамотные, хорошие медосмотры в регионах, где не хватает, мы с вами это тоже обсудили. Есть идеи, как это выстроить сообщение с коммерсантами, то есть где им найти деньги на то, чтобы была здоровая нация и у всех все получалось. Вот на эти бы идеи здравоохранения, я думаю, тоже был бы смысл пообщаться. Ну, вот и очертили конкретные 3 сферы. Да, наверное, да, 3 сферы. Даешь изменение государственной программы в сфере здравоохранения. Я бы сказал, даже не изменение, может быть, дополнение, ну, да. Или, так скажем, обновление в каком-то лучшем направлении. Расширение. Расширение. Знаете, вот я общался с некоторыми врачами, они все-таки ссылаются на те ГОСТы Советского Союза, которые до сих пор актуальны, но про которые почему-то начинают забывать. И там просто люди открыто, как профессора говорят, делай так, у тебя все получится. В медицине ничего другого не произошло, кроме оборудования и подхода. Вот, поэтому на старое тоже не забывайте с собой нести. И лучше его дополнить, а вот к чему. Да. То есть не списать и новое построить, как в 80-е годы, а взять и дополнить. Достижениями пионера. Совершенно верно. И наши современные технологии. Да. Спасибо вам большое, Валерий. Просто прошло на одном дыхании. Беседа с вами очень интересна. Вы делаете действительно доброе дело, меняете жизнь людей к лучшему, помогаете им сохранять свою жизнь, здоровье, благополучие. Спасибо вам большое. Вам тоже спасибо.